Как избавиться от сухого кашля при беременности? Но избавляться от неприятного симптома нужно обязательно, потому что приступы кашля могут даже спровоцировать у вас кровотечение или выкидыш. Кашель всем больным доставляет немало хлопот и довольно тяжело лечится, а вот сухой кашель при беременности – просто аврал, так как сильнодействующие лекарства вам принимать противопоказано, а травки и теплый чай облегчение вроде бы и приносит, но кратковременно. Причины кашля при беременности. Вы знаете, что прежде, чем начинать лечение кашля при беременности, не лишним было бы разобраться, в чем причина вашего недуга. Кашель – это всего лишь реакция вашего организма на раздражители или определенные условия. А вот понять, что эту реакцию спровоцировала, ваша основная задача. Если вспомнить всезнающего Комаровского, который причиной всех заболеваний называет пересушенный воздух в помещении, то вполне возможно, что ваш кашель вызван именно недостаточной влажностью и отсутствием проветриваний. В таком случае прогулки на свежем воздухе, влажные уборки и периодическое открывание форточки поможет избавиться от проблемы. Еще одна возможная причина – это аллергический ринит, переходящий в кашель. Даже если до беременности за вами не замечались аллергические чихи, сейчас иммунная система не так сильна, и бытовая пыль, а от нее полностью избавиться просто нереально, или шерсть любимой Мурки принесут вам непроходящий, сухой кашель, вы, конечно же, оставили все вредные привычки, в том числе и курение, в прошлом, поэтому этот пункт для вас, так сказать, ознакомительный. Курение – вероятная причина кашля при беременности, от этой пагубной привычки следует немедленно отказаться, если кроме кашля у вас наблюдается повышение температуры, обильный насморк, покраснение горла, тогда речь пойдет о вирусной или бактериальной инфекции, требующей особого лечения. Читайте статью, чтобы узнать, как лечиться от простуды при беременности EGT, подмигивающее лицо, сухой. Кашель при беременности может появиться после долгой прогулки на морозном воздухе, особенно если вы активно дышали ртом, а вот следующая причина скорее психологическая. Кашель может появиться у вас от стресса и переживаний, особенно в последние недели беременности, так сказать, в преддверии неизведанного. Если с причинами вы разобрались, пора узнать, чем опасен кашель в вашем положении. Опасность кашля. Неконтролируемые приступы, при которых сжимаются все мышцы, могут существенно навредить вашему малышу. Если вы заболели на первых неделях, когда жизнь внутри вас только зарождается, приступы кашля могут спровоцировать кровотечение и даже выкидыш. Сильные и продолжительные приступы кашля могут спровоцировать кровотечение, в этом случае мышечной нагрузки не выдерживают сосуды и лопаются. Когда речь идет об инфекционном заболевании и сопутствующем кашле, то опасность уже в самом слове «инфекция», которая влияет на внутриутробное развитие малыша. Кашель относится к бронхолегочным заболеваниям, есть сопутствующий симптом кислородного голодания, что не может не отразиться на вашем ребенке. Такой же недостаток кислорода испытывает и малыш, есть риск развития гипоксии плода, нарушение работы кровеносной системы, за этим нарушение в развитии всех органов. Чтобы узнать, как развивается ребенок, читайте статью «Развитие ребенка в утробе матери EGT, подмигивающее лицо. В случае с аллергической природой кашля есть риск появления астматической задышки, а это все тоже кислородное голодание. Последствия опасны, поэтому главная ваша задача – не допустить появления кашля во время беременности вообще, если с этим вы не справились. Узнать, как вылечить кашель у беременных как можно скорее. Сухой кашель, лечение. План лечения и средства полностью зависят от срока вашей беременности. Понятно, что ребенок находится на разных стадиях развития, и один и тот же препарат может быть в зеленом списке в конце беременности, тогда как в первой неделе будет категорически запрещен. Вы можете услышать совет бывалых мамочек, что можно принимать все лекарства, которые допустимы грудному ребенку. Это не так. Например, бромгексином, который советуют принимать малышам от рождения, кашель при беременности на раннем сроке не лечат. Причина – риск развития внутренних патологий и отсутствие необходимых исследований. 1 триместр. Если ваша проблема – это кашель при беременности в 1 триместре, чем лечить становится вторым проблемным моментом. Большинство лекарственных препаратов, которые можно употреблять даже грудничкам, нежелательны, а то и противопоказаны в первые недели
Одни могут негативно отразиться на развитии плода, другие же способны вызвать кровотечение или привести матку в тонус, а то и вызвать преждевременные роды. Но без внимания кашель оставлять нельзя. Что же делать? Возвращайтесь к рекомендациям Комаровского и начинайте проветривать и увлажнять помещение, а также прогуливаться на свежем воздухе. Еще один совет: вам нужно как можно больше теплого питья. При аллергической природе кашля вы должны обильно промывать нос соляным раствором, можно использовать физраствор, как вариант, ингаляции с боржоми, или раствором морской соли, из лекарственных препаратов вам можно употреблять только те, в состав которых входят натуральные растительные ингредиенты. Один из таких, мукалтин, наверняка знаком вам еще с детства, на помощь придут и рецепты народной медицины. Интересный вариант: стакан горячего молока с половинкой истолченного банана, можно использовать грудной сбор трав. В одном триместре разрешены такие травы, как ромашка, череда, капустный лист с медом как компресс на грудную клетку. Еще один вариант лечения кашля. Если кашель долго не проходит и сопровождается высокой температурой, вам обязательно нужен осмотр специалиста. 2 триместра в плане заболеваемости, второй триместр должен быть более спокойным. Ваша иммунная система уже настроилась на нужный лад, гормоны тоже успокоились, и кашель при беременности чаще носит аллергический характер, а значит, лечится антигистаминными средствами супрастин, азеластин и промываниями носоглотки солевым раствором собственного приготовления или готовыми средствами, но соль, аквамарис, пшик, нельзя оставлять без внимания заболевания на 14, 16 и 17 неделях беременности. В данный период очень высок риск развития гипоксии плода. Начинайте лечение с первых признаков заболевания. Рекомендация к обильному теплому питью остается в силе, можно добавить к чаю мед, малину, черную смородину. Чтобы узнать, что можно, а что нельзя кушать во время беременности, обратите внимание на наш курс «Секреты правильного питания для будущей мамы». EGT. Прием препаратов на данном этапе более безопасен, так как плацента мощно защищает вашего малыша как от вирусов, так и вредных веществ. Кроме разрешенного в одном триместре препарата растительного происхождения мукалтин, можно употреблять алтейку, пертусин, гербион, бронхипред. Так что проблема кашля во 2 триместре и чем его лечить уже не такая неразрешимая, а о том, как развивается малыш и какие изменения происходят в организме мамы в этот период, узнайте из статьи «2 триместра беременности EGT. Подмигивающее лицо, зеленый свет получают препараты с основным веществом кадеин, например, синекот и его более дешевый аналог бронхолитин, но так как все медикаментозные исследования проводились не на людях, а на животных, то данное лекарство считается условно безопасным и допустимо лишь с 14 недели беременности. Один из побочных эффектов – головокружение, так что после приема препарата вам лучше полежать и отдохнуть. Травяной чай – отличное средство, подойдут все также. Череда, ромашка, читайте актуальную статью «Травяной чай при беременности EGT. Подмигивающее лицо». Опять же, при высокой температуре, которая держится несколько дней, без помощи специалистов не обойтись. 3 триместра. Вопросы, как побороть кашель при беременности в 3 триместре, и чем лечить, уже не являются такими проблематичными. Плацента хорошо защищает малыша, основные внутренние органы сформированы, и все бы ничего, если бы не старение плаценты к концу вашей беременности. О том, что происходит на заключительном этапе беременности, читайте в статье «3 триместра беременности EGT. Примерно после 37-38 недель вирусы, которые попадают в ваш организм, проникают внутрь плаценты, и уже там попадают в околоплодные воды. Ребенок может заглотнуть эту воду и таким образом заразиться. Если вы заболели в этот период, то обязательно проводить полноценное лечение разрешенными препаратами. Что же вам можно принимать? Препараты растительного происхождения – это мукалтин, стоптусин, алтейка, пертусин, можно принимать сильнодействующий препарат амбраксол или его аналог лазолван. Кстати, этот препарат имеет еще одно достоинство – его назначают при угрозе преждевременных родов. Травяные чаи, список не изменен. Ромашка, череда, обильное теплое питье с медом или малиной. О том, можно ли беременным мед, читайте в статье «Мед при беременности».
EGT подмигивающее лицо помогут и народные средства от кашля при беременности в виде согревающих лепешек на грудную клетку, например, из картофеля с добавлением меда и растительного масла. Неожиданный вариант, чем лечить кашель при беременности, это дыхательная гимнастика. 3 подхода: первый – длинный вдох и 3 коротких выдоха, второй – короткие вдохи и выдохи, затем 1 долгий вдох и 4 коротких выдоха. Обратите внимание, что варианты, чем лечить сухой кашель при беременности, значительно отличаются от средств против влажного кашля. Природа заболевания различна, нужны и другие лекарства. Влажный кашель при беременности. Мокроты обильно образуются при аллергических реакциях, после синуситов, ринитов, фарингитов и других заболеваний верхних дыхательных путей. Главная задача вашего лечения – разжижение и легкое выведение слизи из организма. Ингаляции с чередой, багульником, тысячелистником легко выводят мокроты, не провоцируя кашель. Со 2-го триместра можно употреблять амброксол, как в виде сиропа, так и в качестве раствора для небулайзера. Снова же со 2-го триместра можно бромгексин, который разжижает мокроту, при этом ликвидируя приступы кашля. Идеальный вариант, чем лечить кашель при беременности, растительные препараты. Один из них – сироп солодки. Дополнительное действие – противовирусное, противовоспалительное, иммуностимулирующее, обильное питье в случае с влажным кашлем. Обязательная составляющая лечения – слизь обязательно нужно сплевывать, и не глотать, при влажном кашле противопоказаны. Препараты на основе кадеина, такие как синекот и бронхолитин. Обратите внимание, лечение влажного кашля должно длиться не более 1-2 недель. Чего делать нельзя при лечении кашля во время беременности? Все лекарственные препараты и средства можно поделить на разрешенные, условно разрешенные и запрещенные. С первыми 2 категориями вы уже познакомились, а вот сейчас пора узнать табу-список: препараты с высокой дозой кадеина, каделак. Медикаменты, которые могут спровоцировать выкидыш, АЦЦ, лекарства, приводящие матку в тонус, термопсис, аскорил. Отличное средство при спазмолитическом кашле, но при беременности противопоказан, так как имеет абортивное расширительное действие. Запрещено принимать внутрь следующие лекарственные растения, которые обладают абортивным свойством: мать и мачеха, калина, шалфей. Календула, нельзя применять горчичники, банки, парить ноги или принимать горячие ванны. Когда кашель у беременных, чем лечить его, вопрос непростой. Вам нужно тщательно изучить инструкцию к препарату, взвесить все за и против, и лишь потом переходить к лечению. Будьте здоровы! Как лечить грипп при беременности? Какие анализы сдают при беременности?